старцу нашему Кириллу, святейшему патриарху московскому и всей Руси, и господину нашему высокопреосвященнейшему Павлу, митрополиту Минскому и Заславскому, патриаршему и экзарху всей Беларуси, с богохранимой их послою, богохранимей стране нашей, к властям боя свои народы и я, всему освященному собору, братья и прихожанам, жертвователям, благоукрасителям святого храма сего, всем те предстоящим, поющим и молящимся, и всем почтившим праздник сей, подашь, Господи, благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, и сохрани их на многое лето.